сказать, тут, мне кажется... Жительница Южно-Сахалинска купила нарезной батон, который взорвался во время приготовления завтрака. Я представляю, если бы у меня ребенок начал бы с утра это резать. Грохот был такой, вот как бомбочку в костер бросаешь, она взрывается, немножко искрит, дымка пороха. И это в нарезном батоне, в составе которого нет никаких взрывчатых веществ, сообщила женщина. Пользователи YouTube, где опубликовали ролик с последствиями взрыва, предположили, что женщина резала батон на проводах и устроила ножом короткое замыкание. На Долинском хлебокомбинате сильно удивились новости о взорвавшемся батоне и предложили принести хлеб на экспертизу. Представитель предприятия подчеркнул, что нарезной батон выпекают при температуре 220 градусов. Любые взрывчатые вещества в хлебе обнаружили бы при таких условиях сразу. Короче, я в шоке. Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Я представляю, если у меня ребенок бы начал бы это с утра резать. То есть был грохот, вот как бомбочку бросаешь в костер, она взрывается. Так бабах, немножко как искрит, и дымка пороха. Вот то же самое. Это в нарезном батоне, в составе которого нет никаких взрывчатых веществ.